самом деле... Ну, а иногда это маркетинговый ход для того, чтобы его продать. Ну, потому что знаменитость же, да, там. Вот этих домов раньше не было, и мы уходили как-то раз, мы пошли по вот этому берегу, на ту сторону. Ну, дорога отвратительная, конечно, здесь плохая дорога. А вообще мы всегда уходили вот по этой дороге, поднимались вверх, и вот там распадочек, и мы уходили вот через распадочек на ту сторону. Угу. Вот там мы отдыхали, я, честно говоря, скучаю. Вот, хотя не По тем интересным, да? Да, не факт, что я смогу сейчас туда так спокойно пробежать.